Всем привет! К нам приехал вот такой Ланос. Двигатель тут закончился. Был последний ремонт в 1.5. Ну и в общем двигатель умер. Что мы с ним будем делать? Было принято решение. Проточили блок. Сейчас покажу. Проточили блок под поршня 1.6 стандарт. Блок уже отмытый, проточенный, но будем его еще раз мыть начисто. Подготовили головку, буквально только что от фрезеровщика, она стружка еще есть. Будем все это продувать, убирать, приводить в порядок. Под эту головку придется, так как у нас поршня 1.6, установить прокладку 8-клапанную, но с отверстием под 79. Такой вот выход, чтобы не гильзовать двигатель, ну и соответственно не искать другой блок. Стандарт 1.6, еще 2 ремонта будет в запасе. Коленвал проточили под ремонт 0.25. Коленвал был в стандарте, а блок уже выработался. Заснять ее рабочую не получалось, потому что она уже, будем говорить, в таком виде попала к нам. Но будем приводить в порядок, оживлять этот автомобиль. Собрали низ двигателя, прикрутили его к коробке. Устанавливаем сейчас помпу. Подготавливаем все, чтобы поставить сверху уже головку. К головке, наверное, отдельно прикрутим уже впускной коллектор и вместе с ним установим. Прикрутили к головке впускной коллектор. Подготовили распредвал и будем устанавливать на двигатель. Процесс сборки продвигается. Закрутили уже верх двигателя. Сейчас накинем ГРМ. Подключим всякую мелочевку и будем в принципе заводить. Завели двигатель. Сделали ремонт по-быстрому. Дали вторую жизнь блоку. Но еще бы нужно, конечно, поменять газовый редуктор, потому что он весь уже в масле. Видно, что он уже плохо работает, мембраны задубели. Ну а так, в принципе, по двигателю все в порядке. Такой вот был проект. Всем пока. Подписывайтесь на канал, следите за нашими видео.